Jelly Cool Ray. Избавляемся от скрипа. Вот все эти припайки, все ходят ходуном. Сейчас покажу как. Берем обычную соду и просыпаем все пайные места. Болтаются, не болтаются, неважно. Все просыпаем. И начинаем космофеном капать. И он спаивается напрочь. И больше никаких скрипов не будет. В итоге должно получиться вот так.